Так, привет всем. Очень было много дискуссий по поводу этой лестницы. Кто-то говорил, что она развалится, кто-то говорит, что уже скрипит вовсю, кто-то говорит, что балюстрада вся качается. Так, я ничего не делал, вот я весь в одежде, поглядите на меня, и пошли. То есть, как видите, пригласительная ступень, разговоры были, что она как бы недолго будет дышать, поэтому вот я на ней прыгаю, все хорошо, иду наверх, ни скрипов, ничего, как видите, то есть иду нормально, поднимаюсь, наверху все то же самое, ограждение стоит, как оно шаталось, я имею в виду минимально при монтаже, так оно в такой же стадии и осталось. Что касается покрытия, то есть все замечательно. Вот вам, к примеру, сосна, класс АБ. Да, скажу АБ, потому что все-таки сучки здесь живые, не то что сейчас древесина. То есть получается уже прошло 1,5 года. А если более точным, уже прошло 18 месяцев. Как видите, лестница чувствует себя очень хорошо и прекрасно. Хозяева довольны. То, что говорили, что все это типа отвалится, все это выскочит, ничего подобного. Все стоит, все четко. Так что... Я же покажу, что она не слепит. Да, вот сейчас спускается хозяюшка, вот идет, и все нормально. Ни с каких скрипов и ничего. Надеюсь, я развеял все ваши опасения. А то у меня там есть экстрасенсы всякие, какие предрекают лестницы крах. Как видите, все хорошо, все прекрасно. Да, тот момент по поводу окна. Как же мыть, как что? Отвечаю. Здесь крепление получается поручно чисто на саморезах. То есть здесь вытаскивается, откручивается. Здесь тоже снимается заглушка. Ну вот, заглушка потерялась. Откручивается саморез, и это все снимается очень просто. Ну все. Спасибо за внимание. Всем удачи. Пока.